Всем привет! Очередное видео. Исследуем имена и их значения. Ветхий Завет, 12 колен Иакова, Израиля. И сегодняшний очередной сын Израиля, последний сын, но не последний, кто вошел в 12 колен Израиля. Не все дети, я еще раз повторю, не все дети Иакова вошли в 12 колен Израиля. И обратно пошедших в 12 колен Израиля стало больше в итоге, чем 12. В каждый определенный временной исторический период в Библии присутствует только 12 колен. Какое-то колено, какое-то имя не учитывается, и это символизирует то, что в определенный период времени, на определенном этапе, в определенный духовный возраст активными являются именно вот эти перечисленные качества, действия, состояния, которые и символизируют эти 12 колен и их имена, о которых практически уже обо всех мы поговорили. И сегодня очередной потомок Иакова, очередное колено, которое оставило тоже немалый след в истории, немалый след в Писании. Итак, приступим. 35 глава, то есть между событиями, когда рождались предыдущие дети, описанные они были в 29 и 30 главе их рождения. И чем уникально это место, которое мы разбирали, там при рождении каждого ребенка мать, дающая имя этому ребенку, объясняет, почему его именно так зовет. И как бы сама же и расшифровывает, сама же и переводит имя на понятный нам язык, чтобы мы знали именно значение этого имени. Что оно значит, какое качество, какое состояние, которое присутствует в человеке. Будь то счастье, или суд, или хвала Богу, или зрение, или слышание. Все это вот рождалось в определенной последовательности и в определенный период. Здесь же мы поговорим именно о имени Вениамина, а мы говорим сейчас о Вениамине, в 12 колене Израиля. Уникальность этого имени в том, что это первое имя, которое дал сам Иаков. До этого он своих детей не называл. Называли их матеря. Матеря, правильно? Матеря? Марин? Матеря. Матеря. Жена сказала правильно. Матеря, которые их рождали. Их, как вы помните, было аж 4 тетеньки. Жена Иакова попыталась назвать его по-своему, будучи уже при смерти, но Иаков выбрал собственный вариант этого имени. И тут принципиальная разница, буквально полярное значение этих имен. Плюс, конечно, это очень серьезное духовное откровение о духовных процессах, о духовной жизни каждого христианина, каждого верующего. Итак, зачитаем этот стих. 18 стих 35 главы. И читаем. «И когда выходила из нее душа, ибо она умирала, то нарекла ему имя Бенони. Но отец его назвал его Вениамином». Вот это принципиальная разница в именах. И там есть Бен, то есть сын. Это слово Рубен, Бенамин, Беньямин, Бенджамин, Вениамин. Уже славянская транскрипция самая далекая от первоначального звучания имен, как правило. Бен-Амин, Беньямин, да? А тут Бенони. Сын скорби, сын страдания, имя это переводится. Сын моей скорби и несчастья. Сын скорби, так переводят энциклопедии, которые, по крайней мере, у меня есть, и это не одна, а несколько. Поэтому я всегда сравниваю, чтобы, если уже до 2-3, как говорится, мы имеем свидетельство, то можно к этому свидетельству прислушиваться, да, по Писанию. То это сын моей скорби и моего несчастья. Женщина умирает, она мучается в родах, понимает, что ей дальше уже не жить, и она хочет запечатлеть это состояние, назвав так сына, что это скорбь, это страдание и это несчастье. Но Иаков, уже который стал Израилем, имея откровение, имея духовное понимание процессов, говорит: мое страдание и мое несчастье, которое я сегодня переживаю,
Это является тем, что дает мне силу и в итоге приносит истинное счастье. Поэтому Вениамин переводится сын силы, сын правой руки или сын счастья. Это счастье для духовного человека, когда в его жизни происходят изменения. Любые качественные изменения, будь то в физическом, будь то в душевном, будь то в духовном, сопровождаются определенными страданиями, определенным дискомфортом, определенной болью. На любом, как говорится, уровне нашего человека. Если мы хотим стать физически совершеннее, мы должны прилагать физические усилия, которые сами по себе усилия нам не очень комфортны для нашего тела. Телу хочется лежать, быть расслабленным, а тут надо напрягаться, нужно прилагать усилия, нужно поднимать тяжести, нужно какие-то делать забеги. То есть это страдание плюс сам рост этих мышц, восстановление и тому подобное связан тоже с болью. Боль повсюду. Женщина, рожая, написано, терпит скорбь, но когда родит младенца в мир, радуется, потому что явилась новая жизнь. Любой процесс изменения роста, он дискомфортен для человека, потому что человек привык к инертности, он привык к тому, чтобы вот как было, так хорошо. Для нашей души развитие, оно тоже сопровождено пусть не такими физическими болями, но тоже мучениями. Для того, чтобы что-то выучить, чтобы что-то узнать, как-то расширить свой интеллект, свой кругозор, повысить свое образование, это тоже нужно прилагать усилия. И как вот неоднократно мне моя жена говорит, например, при изучении нового иностранного языка мозг сопротивляется. В детстве, когда я садился делать уроки, мне сразу захотелось спать, потому что я не хотел напрягать свое серое вещество. Когда ты начинаешь именно заниматься тем, что тебя улучшит интеллектуально, это всегда будет напряжение, это всегда будет труд, это всегда будет нелегко. Развитие всегда сопровождается страданием в более или менее ощутимой такой для нас форме. Также и духовно. Неоднократно в Писании апостол Павел говорит о разных духовных возрастах. Он говорит, когда я был младенцем, то думал по-младенчески, поступал по-младенчески. И, естественно, в этом случае не вспоминает свое детство. Потому что сложно представить себе младенца думающим. Да? Младенец, он и потому и младенец, что у него там все такое неконтролируемое, и движения неконтролируемые, и эмоции неконтролируемые, и процессы жизнедеятельности неконтролируемые. Потому он и младенец. Павел говорит здесь о духовном младенчестве, потому что он потом в другом месте объясняет, в чем младенчество. Когда у вас вражды и распри, то вы младенцы. Когда вы не можете воспринимать серьезную и твердую духовную пищу, то вы младенцы. И он говорит, что младенцу присуще именно питание младенческое, легкое, легко усваиваемое, молоко. Он говорит, возлюбите, как младенцы, это чистое словесное молоко. И вот здесь мы переходим как раз к этому объяснению этого процесса. Ибо Рахиль, имя Рахили, переводится как питающая молоком детей, овца. Ее функция была вскармливать детство, вскармливать и давать пищу для детства, для детей. И этот процесс очень нужный, этот процесс очень важный, этот процесс архиважный, но он имеет ограничения по времени. В какой-то момент надлежит нам уже быть не младенцами, а взрослыми. Нам нужно вырасти. И пища младенческая уже не подходит. Даже на физическом уровне у многих людей есть отторжение лактозы, потому что он уже взрослый, он не может воспринимать на физическом уровне младенческую пищу. То в духовном плане аналогичная ситуация. Мы возрастаем, и то, что нас питало в детстве, оно отмирает, оно перестает функционировать. Мы переходим от веры в веру, мы переходим от силы в силу, мы возрастаем. Процесс этого роста,
он всегда сопряжен с определенными страданиями. Но когда мы возрастаем, когда мы меняемся, когда мы духовно преображаемся, и меняются наши мысли, меняются наши слова, меняются наши какие-то намерения, какие-то упования, какие-то приоритеты. Отпадают какие-то глупости, которые мы раньше воспринимали как что-то серьезное. Много раз уже вспоминал эту историю, великолепную иллюстрацию, как один служитель благодарил Бога, говорит: Боже, я тебя так благодарю, что ты не дал мне то, что я просил у тебя в детстве. Очень сильно просил, как у дяди Пети. Просил ребенок, молился: Боже, дай мне так, как у дяди Пети. А что, как у дяди Пети? Это он мог вытащить и вставить обратно вставную челюсть. И для ребенка это было чудо, это было такое, как он хотел это тоже так делать. Но взрослый человек понимает, что это милость и благодать Божья, чтобы в моей жизни у меня не было, как у дяди Пети, чтобы у меня были мои родные зубы, чтобы я не вытаскивал и не вставлял вставные глаза и так далее. Да? Но в детстве он мог просто страдать, так желая получить это вожделенное. Вот это очень яркая, и красивая и юмористическая иллюстрация того, что мы часто просим, хотим, и прилагаем какие-то усилия к тому, что для нас является абсолютно пустым, ненужным или даже опасным и вредным. И слава Богу, что Бог не отвечает таким положительным ответом на все наши молитвы. А многое мы должны подождать, чтобы получить. Для многого мы должны дорасти, а для многого мы должны в итоге умереть и отказаться. Слава Богу, что мы этого не получили, и Бог как бы не услышал наши молитвы. Вот об этом здесь речь. Поэтому то, что для меня являлось скорбью вчера, то, что для меня являлось болью вчера, сегодня это ликование, сегодня это торжество, сегодня это прославление. Поэтому Иаков, несмотря на то, что умирает самая любимая жена, несмотря на то, что это трагически все происходит, он все-таки дает имя сын счастья, сын силы. Ибо Писание говорит, что нам не только надо веровать во Христа, но и страдать. Страдать не от собственного невежества, а страдать за Христа. В том числе, это не только касается узкого такого страдания, где-то евангелист страдает за Христа, там, евангелизируя среди людоедов или каких-то агрессивно настроенных религий. Не только об этих страданиях, но вера во Христа, она обуславливается ростом и развитием, а здесь будет всегда страдание. Иисус говорит в Писании: забудь родство свое, дом отца твоего. Аврааму было сказано аналогичное: выйди из родства твоего. Выход из этого родства, выход из всего знакомого, выход из этих традиций, из всего уже устоявшегося и уже всего такого близкого тебе всегда сопровождается определенным дискомфортом, определенными страданиями. Как только Авраам начал совершать волю Божью, первое, что с ним произошло, это не сразу какое-то молниеносное обогащение и все остальное. Он терпел голод, он терпел определенные проблемы. Там чуть с жизнью не расстался, когда захотели Сару в дом фараона забрать, там чуть с Сарой не расстался и так далее, там за Лотом воевал, отбивался как мог, пока он не вошел в определенный уже период своей жизни, на новый уровень. Он должен был сына принести в жертву, и это было не мгновенно, и так как мы в Писании читаем, раз страничка, два страничка, заняло у нас пару минут, кто медленно читает, может быть, пару десятков минут, но это, у Авраама это заняло почти вечность его страдания, когда он должен был дойти до этой горы, а это же не так, что сел на метро и подскочил, а это надо было идти там не один день. И сын-то довольно был у нас в мифологии этой такой околобиблейской, он там ребенка вяжет, а там мужик был здоровый, чуть ли не 40 лет, я не знаю сколько, но уже серьезный парень такой, который абсолютно был в послушании своего отца, мог бы там
Ну, явно он был, наверное, физически сильнее уже в летах Авраама, да? То есть это целый жизненный, ну, срез, это о чем думала Сара в этот момент, когда ушел отец с сыном. Ну, ребята, или она к тому моменту уже умерла, я не помню. Если умерла, то я это место вырежу про Сару. Поэтому Бенони, сын моего страдания, сын моего несчастья, становится сыном счастья, сыном ликования. В Ветхом Завете тоже мы имеем иллюстрацию перехода от одного духовного возраста к другому. История 3 царей – это Саул, Давид и Соломон. Каждая из этих персон – это определенный духовный возраст, набор приоритетов и качеств, которые мы в основном пользуются в этот период духовного возраста. Саул в свое время был успешным царем. Внешне у него было определенное превосходство. Он был очень высоким, таким видным, в отличие как раз уже от Давида, который внешне настолько был ничем не значимым, что его даже забыли позвать, когда попросил пророк позвать всех детей. Да? Представляете? Ну, вообще, я не знаю, как это в жизни может быть, так забыть ребенка. Да не так уж их там много было, там сколько этих сыновей, чтобы так забыть. Но его забыли. Когда он вышел драться с Голиафом, то даже его родные братья раздражились, потому что настолько Давидова внешность не соответствовала тому, что представление людей является воином, что они говорили: да не позорься и нас не позорь. У Саула вот эти качество, это все на показ, это все внешнее. И для многих младенцев во Христе очень важно именно, что о них думают люди, как о них говорят, как они выглядят, как они в служении красуются, как они из-за этого у них и вражды, и распри, и эти соревнования, как это сказать, конкуренция и так далее. Все, что касается внешних проявлений. И в какой-то момент, в какой-то короткий момент нашего возрастания, в этом нет ничего страшного. Любая приоритетность, любое увлечение, главное, чтобы человек начал двигаться за Христом. У меня в одном собрании, где у меня было служение, одна сестра очень хотела петь прославление, потому что, она говорит, я всю жизнь хотела быть эстрадной певицей, с микрофоном, стоять на сцене, но так всю жизнь продвигалась и прокололась, а так теперь вот, будучи верующей, спасенной Господом, теперь я это могу реализовать. И на какой-то момент Бог это использует, эту ревность, это желание, это стремление, чтобы человека привлечь к служению, чтобы человек начал двигаться в Божьем Царстве, в Божьей воле. Но всю жизнь в этом пребывать, да, потому что это не та мотивация, чтобы служить Богу, чтобы красоваться на сцене. А не будет сцены, не будет микрофона, значит, уже я и Бога не могу славить, да? Глупость. То есть оно отмирает, это детское состояние. Вот это детское состояние, когда отмирает, то это, конечно, болезненно. Это какие-то крахи, каких-то иллюзий, это разрушение каких-то мифов, каких-то планов, каких-то, в основном это все иллюзии, которые ребенок себе напридумывал во Христе, грубо говоря. А потом Бог приходит и начинает это все разрушать. Был великолепный фильм Люка Бессона про Жанну Дарк. Она видела различные видения как бы от Бога, и она их трактовала. И в итоге, когда она уже была в темнице, к ней пришел реально Бог и начал разрушать ее эти иллюзии. Он говорит: а с чего ты взяла, что это вот так надо было трактовать? С чего ты взяла, что это я тебе вот так вот? И она наконец-то от этого всего освободилась и, в итоге, конечно, погибла. Это тоже очень классная иллюстрация, когда люди, младенцы во Христе, себе что-то напридумывают, а потом мучаются, страдают, могут отпасть, могут уйти в озлобление, как это было у Саула, когда он в итоге даже начал уже пользоваться услугами этой ведьмы, да, ворожки, или как правильно назвать, Мариночка? Ворожки? В общем, услугами... гадалки, Господи. Гадалки, когда он там уже Самуилу говорит: это я для твоего Бога это сделал.
ну и так далее. Там уже такое началось. И в итоге он еще и гонял Давида, что тоже является определенным духовным знаком нежелания человека расти. Его этих плотских усилий, таких остаться в том, что было, остаться в том состоянии, которое для него уже теперь комфортное. Давид тоже совершал определенные действия, и Бог показал, что Давид это тоже не вершина, это не итог, это только путь. Потому что Давид не мог построить храм Богу, потому что руки его были в крови. Это этап завоеваний, это этап духовных войн, это этап определенных изменений, развития, которое тоже должно перерасти в следующий возраст, следующий духовный возраст Соломона, мудрого, при правлении которого не было войны, при правлении которого было самое благополучие, самое богатство, самое высокое достижение развития цивилизации государства Израиля. И тоже у него были свои проблемы, и тоже у него были на каждом периоде возраста есть проблемы, которые могут нас увести от главного, от возрастания в полноту возраста Христового, когда Иисус сам о себе свидетельствует: здесь тот, кто больше Соломона. 4-й возраст – полнота. Это человек, который сораспялся Христу. Подобно Павлу говорит: и уже живу не я, но живет во мне Христос. Это человек, который умер для страстей этого мира. Это человек, который умер для себя, и жизнь его полностью посвящена Богу. И это процесс, это возраст. Это только, опять же, в младенчестве человек может так о себе заявить, что я такой уже, я сораспятый, я весь уже святой, я таких людей встречал. Вот. Но заявить о себе и быть таковым — это еще совсем не одно и то же. Поэтому, что мы сегодня в этом видео почерпнули? Возраст должен меняться, мы должны возрастать. Процесс от этого становления нашего, этапа, ступени — это процессы, которые сопровождаются определенным страданием и болью. Что-то в нас отмирает. То, что нас питало раньше, то молоко, которое нас питало в младенчестве, должно отойти, и ему на место его должна прийти твердая духовная пища. Должен прийти хлеб, должно прийти мясо. Серьезная пища, которая будет питать серьезного взрослого человека. Мысли должны меняться. Планы, намерения, приоритеты, цели, устремления. Все это должно меняться. Человек должен изменяться. Когда человек не меняется годами в церкви, с этими людьми самая большая проблема. Подписывайтесь на мой 2-й канал о путешествиях. Там развлекательная информация, больше зрелища. Желательно смотреть на каком-то большом экране, на телевизоре или хотя бы на мониторе компьютера, потому что эти пейзажи в хорошем качестве, в хорошем разрешении, то детали и все остальное, то на телефончике это, конечно, совсем не тот компот. Сегодня был последний из сыновей Иакова, но не последний из вошедших в колено Израиля. Вениамин, сын счастья, сын силы. Подписывайтесь на этот канал, ставьте лайк, если это видео вам было полезным и интересным. Делитесь этим видео с своими знакомыми в соцсетях. И до новых встреч. У нас еще остались 2 имени, которые вошли в равнозначную долю наследников Иакова. Это уже в следующем видео. Пусть Бог нас всех благословит. До встречи.